Есть особая романтика в том, чтобы приютить и забрать домой животное, которое ты нашел на улице. Эти маленькие брошенные шерстяные комочки, как никто другой, нуждаются в семье и защите. Чаще всего они оказываются в трудной ситуации, совершенно одни. На улице им некому помочь, рядом нет мамы или дома, они остаются один на один с дикой природой. Выживает в таких условиях далеко не каждый, но на помощь приходят люди. Такая же ситуация произошла и с этой кошечкой уже 2 года назад. Крошечного рыжего малыша нашли на улице, он был совершенно одинок, рядом не было никого, даже его матери. Добрые люди смогли приютить этого котенка и поделились этой трогательной историей. Маленькое шерстяное сокровище нашли в лесу. Этому котенку было всего 3-4 недели, он остался жив просто на удивление. Малышку принесли домой и решено было отвезти ветеринару. Она оказалась совершенно здорова, получила свою дозу витаминов и необходимых препаратов и была отправлена домой. Кошечку назвали Лиза. Эта малышка сразу покорила своих новых хозяев. Только посмотрите в эти милые глазки. Хозяева предполагают, что котенка выбросили люди. Ведь даже бродячей кошки или других котят поблизости не было. Людям удалось спасти Лизу от этого жестокого мира, и теперь она точно счастлива. Теперь Лиза настоящий член семьи, и никто не жалеет, что забрал ее домой. Самый страшный период уже позади во время того, как у маленькой Лизы резались зубки, пострадало 3 дорогих наушников. Но это уже совсем другая история. Сейчас Лиза отмечает уже 2 года жизни. Это взрослая и красивая кошка со своим характером и такими любящими хозяевами. Семья признается, что без Лизы теперь никуда, она сделала их счастливыми. Домашние животные действительно становятся частью семьи, они всегда ждут дома, их любят, дети с ними неразлучны, а взрослые знают, что всегда есть с кем поговорить. В общем, это такое же счастье, как и дети. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где найдете еще много интересного.